Посадку трубанула. Так, посадка стрелковый бой. С той стороны. Пускай с двух сторон противник. И там вот. И вот там вот. С той стороны. Хорошо влепил. Далеко осколки разлетелись. Наверное, что-то побили. И, кстати, ответного хохлядского больше не слышно. Я имею в виду, с тяжелого пулеметом что-то какой-то огрызается. О, опасно. Бой завязался. Стрелковый бой. Вон. Это на дамбу опять. Посадки здесь стрелковый. Блин, сука. Спалили, что ли? Кайки-бяки. Походу спалили. Ладно. Ой. Херово видно. Бяки-буки недалеки надо снимать.